Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда. Найди мягкие подушки. Располагайся поудобнее. Одевай наушники и слушай. Сегодня мы читаем рассказ Стивена Кинга «Оставшиеся в живых». 27 января. Лодку отнесло течением прошлой ночью. Она затонула в 10 футах от северной конечности острова. Где взять трос? Так или иначе, но напоминает швейцарский сыр после того, как лодка налетела на риф. Я уже забрал с нее все, что только стоило. 4 галлона воды, набор для шитья, аптечку, блокнот, в котором я пишу, и который был предназначен для роли судового журнала. Смех-то и только. Где вы слышали о спасательной шлюпке, на которой не было ни грамма еды? Последняя запись была сделана 8 августа 70-го года. Да еще 2 ножа. Один тупой, другой очень острый. И гибрид ложки с вилкой. Я воспользуюсь ими, когда буду ужинать этим вечером. Жареная скала. Смешно. Ну что ж, по крайней мере, я смог заточить карандаш, когда я выберу с этой запачканной птичьим дерьмом скалы. Я первым делом, как следует, разберусь с транспортной компанией, подам на них в суд. Только ради этого стоит жить. А я собираюсь жить. Я собираюсь выбраться отсюда, так что не заблуждайтесь на этот счет. Я собираюсь выбраться позже. Когда я составлял свой инвентарный список, я забыл упомянуть о 2 килограммах чистейшего героина. Около 350 тысяч долларов по нью-йоркским уличным ценам. Здесь он не стоит ни черта. Но разве это не забавно? Смешно. 28 января. Ну что ж, я поел. Если только можно назвать это едой. На одной из скал в центре острова уселась чайка. Скалы там столпились в беспорядке, так что получилось нечто вроде горного хребта, сплошь покрытого птичьим дерьмом. Я нашел кусок камня, который удобно лег мне в руку, и подобрался к ней настолько близко, насколько осмелился. Она торчала там на скале и смотрела на меня своими блестящими черными глазами. Странно, что урчание моего живота не испугнуло ее. Я бросил камень так сильно, как только мог, и попал ей в бок. Она громко вскрикнула и попыталась улететь, но я перебил ей правое крыло. Я понесся за ней, и она запрыгала от меня. Я видел, как кровь струйкой текла по белым перьям. Чертова птица задала мне жару. Когда я оказался на другой стороне центральной скалы, моя нога застряла между камнями, и я чуть не сломал себе лодыжку. Наконец она начала потихоньку вставать, и я настиг ее на восточной стороне острова. Она пыталась добраться до воды и уплыть. Я схватил ее за хвост, а она повернула голову и долбанула меня клювом. Тогда я схватил ее одной рукой за ногу, а второй
взялся за ее несчастную шею и свернул ее. Звук ломающейся шеи доставил мне глубокое удовлетворение. Кушать подано, сударь. Смешно. Я отнес ее в свой лагерь, но еще до того, как ощипать и выпотрошить ее, я смазал йодом рваную рану от ее клюва. На птицах чертова уйма микробов, только инфекции мне сейчас не хватало. С чайкой все прошло отлично. Я, к сожалению, не мог приготовить ее ни одной веточки, ни одной волнами прибитой доске на всем острове, да и лодка затонула, так что пришлось есть ее сырой. Желудок тотчас же захотел извергнуть ее. Я посочувствовал ему, но не мог ему этого позволить. Я стал считать в обратном направлении до тех пор, пока приступ тошноты не прошел. Это помогает почти всегда. Можете представить себе, что эта дрянь чуть не сломала мне щиколотку, да еще и клюнула меня. Если завтра я поймаю еще одну, надо будет ее помучить. Это я позволил умереть слишком легко. Даже когда я пишу, я могу посмотреть вниз и увидеть на песке ее отрезанную голову. Несмотря на то, что ее черные глаза уже покрылись тусклой пленкой смерти, она словно бы усмехается мне. Интересно, у чаек есть какие-нибудь мозги? Съедобны ли они? 29 января. Сегодня никакой жратвы. Одна чайка села недалеко от верхушки каменной глыбы, но улетела, прежде чем я успел передать ей точный пас вперед. Смешно. Начала отрастать борода, чертовски чешется. Если чайка вернется, я поймаю ее, вырежу ей глаза, прежде чем прикончить. Я был классным хирургом, доложу я вам. Они запретили мне практиковать. Правда, забавно, все они занимаются этим, но превращаются в таких ханжей, когда кто-нибудь попадается. Знали бы вы, как меня вздрючили. Я так натерпелся за время своих приключений в роли практиканта, что наконец открыл свою собственную практику на Парк-авеню. И все это без помощи богатого папочки и высокого покровителя, как это сделало несколько моих коллег. Когда практика моя закончилась, мой папаша уже 9 лет лежал на кладбище для бедняков. Мать умерла за год до того, как у меня отобрали лицензию. Это было чертовски скверное положение. Я сотрудничал с полудюжиной фармацевтов с Иссайда, с 2 крупными поставщиками лекарств и, по крайней мере, с 20 другими врачами. Я посылал пациентов к ним, а они ко мне. Я делал операции и прописывал им необходимые обезболивающие средства. Не все операции были так уж необходимы, но ни одну из них я не сделал против воли больного. И никогда у меня не было пациента, который посмотрел бы на рецептурный бланк
могли себе позволить приобрести такую привычку. Ну, а иногда пациенту плохо спалось после небольшого хирургического вмешательства, или он становился слегка нервным после приема диетических пилюль или либруима. Все это можно было легко поправить, раз и готово. Если бы они не получили это от меня, они получили бы это от кого-нибудь другого. Затем налоговая служба наведалась к Лоенталю, к этому козлу. Они пригрозили ему 5 годами, и он им продал полдюжины имен. Они понаблюдали за мной немного, а когда они завалились, то на мне висело на срок побольше 5 лет. Там было еще несколько